Я чуть не уехала в МИАС через 3 вида транспорта без паспорта. Ну, потому что, а почему бы и нет? Утром я в Мегионе сажусь в автобус до Сургута. План такой. Автобус, самолет, электричка. Красиво, четко, как в кино. Но тут сюрприз. А сумка-то с документами дома. Дома! Водителю говорю, подожди, говорю, сейчас 10 минут, я сбегаю. Он говорит, я ни секунды не могу ждать. И уехал. Ну, так же, как и мои планы. Сначала у меня была злость, потом смех сквозь слезы. В итоге взяла на вечерний поезд билет. Не МИАС, а медитация какая-то. Значит, вселенной так надо. Мораль важнее маршрута, самообладание. Ну и документы. И желательно при себе. С вами на проводе была Екатерина.